Камин. Сейчас мы его закрыли, конечно. Здесь идет стеклянная дверь полностью. Открывается в несколько режимов, то есть можно полностью открыть, она сдвигается внутрь тела короба, либо приоткрывать, либо в закрытом виде. Здесь идет подача воздуха на прожиг. И еще такой интересный момент, очень полезный. Здесь идет выход теплого воздуха. Сам портал при нагревании, чтобы было больше КПД на обогрев. Теплый воздух, который внутри защитного короба подниматься вверх, он выходит здесь и отапливает дополнительно помещение. Жароогнезащита панели закрывается именно вот тело портала и сама теплая часть камина. Далее уже будет формироваться огромный такой портал, короб, и до самого потолка все зашиваться красивым керамогранитом. Будет очень круто, тоже дальше все покажем.